Друзья, всем привет из Дуроса. Это курортный город рядом со столицей Тираны. И здесь, что интересно, прямо на пляже можно посмотреть замечательные бункеры. Ну как замечательные, сами это в кавычках понимаете, да? В общем, когда был социализм, были некоторые проблемы со свободой, некоторые проблемы с, так скажем, безопасностью. Ну, иногда реальные, иногда не очень. Поэтому были построены такие вот красивейшие бункеры. Давайте посмотрим на них. То есть, как всегда, это обзорная такая площадка, все ржавая вся, а там был заход, там можно было зайти и сидеть там с автоматом или с чем, или с копьем, там, я не знаю с чем. Но сейчас теперь тут стоят лежаки и, в общем-то, весьма симпатично смотрится. То есть даже как-то аутентично, по-албански, я бы сказал. Вот давайте подойдем, еще один бункер есть, вот еще один на пляже. То есть такая же конструкция абсолютно. То есть прямо на берегу стояли и украшали пляж. А свободного доступа к пляжам, кстати говоря, не особо-то и было. Да? То есть чтобы попасть на пляж, еще нужно было получить какое-то удостоверение, не знаю, какой-то пропуск. В общем, было не так просто. То есть довольно много было всего закрыто, скажем так, для доступа обычных людей. Так что так. Этот город не является моим самым любимым городом, так скажем. Можно сказать, что он, в принципе, такой, проездной город, мне он не очень нравится. Но, по большому счету, у него есть большое преимущество, главное, что он, в отличие от многих других городов в Албании, да, которые находятся чуть дальше, там, столица, Тираны, он находится прямо рядом со столицей, с Тираной, вот. И, соответственно, можно за полчаса буквально доехать до сюда и купаться уже вот в красивом море, допустим. Но, опять же, вид такой красивый, здесь пальмочки, все такое, то есть очень весьма приятно. А вот если посмотреть в эту сторону, смотрите, на этой стороне находится пирс. Здесь все есть. В принципе, можно хорошо покушать в ресторанчиках. Правда, не ожидайте, что сервис будет идеальный. Все-таки это Албания. Соответственно, иногда будут некоторые, так сказать, задержки в плане подачи еды. Но, для того, что будет долго очень вам подавать, вы готовить. Но, в принципе, тут красиво, неплохо, дешево относительно, доступно. И, в принципе, рядом со столицей. То есть полчаса, и вы уже в столице. Самое главное. А что еще нужно, собственно говоря? А если хочется поехать дальше, то есть Влёра и Саранда и другие города между ними, курортные. Так что вот, приезжайте в Дурос, но много рассказывать про Дурос я не буду, потому что все-таки это не тот город, который я люблю. Вот что. А вот еще музыканты играют, прикольно. Уличные музыканты. Ну вот так. Кемпинг в Дуросе, курортном городе Албании. Еще, друзья, важно учитывать тот факт, что очень жарко в городе, потому что нет даже тени, по сути, вот на набережной. Если чуть пройти туда, в сторону пешеходной улицы, да, там какая-то тень будет, как-то более-менее приятно, но на самой набережной тени как таковой нет, и поэтому никого вы тут не увидите днем толком. Люди, только туристы ходят, что-то прогуливаются, но вообще-то безлюдно. Пока вечер не наступает вечер, темнеет, да, и, соответственно, более-менее можно ходить. А так, да. Вообще видно, что на самом деле работа над набережной идет. Они ее чинят, улучшают, но не самое идеальное место, скажем так. Влёровская набережная мне нравится куда больше. А вот смотрите, интересные артефакты здесь. А вот монумент, друзья. И здесь что интересно. Смотрите, здесь албанский орел со звездой. Значит, это монумент времен социализма в Албании. Социализм в Албании закончился в далеком 92 году. И с тех пор здесь жесткий капитализм. С некоторыми элементами социализма, конечно, но все равно капитализм. Пальмы весьма симпатичные, и какие-то тут у нас плоды еще растут, смотрите, желтые. Дурос еще не очень приятен как город тем фактом, что он не очень пешеходный. И на самом деле от одного конца города до другого очень далеко идти, и в основном это нужно делать на машине. То есть, как во Влёре, не прогуляешься. Даже по Тиране, то по центру гораздо приятнее прогуляться, мне кажется, чем вот по Дуросу. А также Дурос, кстати говоря, называется Драч по-сербски и Дуразо по-итальянски. А еще много вот недостроенных, вернее достроенных, но уже в плохом состоянии зданий. Видимо, их так забросили. Там очень сильно воняет мочой, поэтому не советую туда заходить. Апартаменты совершенно стандартные в Дуросе. Смотрите. Типичные албанские апартаменты. Более-менее нормального качества, я думаю. И, соответственно, ресторанчики. Часть из них уже будет постепенно закрываться, так как все-таки уже середина сентября, когда я снимаю видео 2023 года. Поэтому многое позакрывается. Часть останется открытой. Естественно, все не может закрыться. А в Тиране, я думаю, там вполне вообще очень много будет открыто еще. Кстати говоря, написано вино и ликер. То есть какой-то магазин
Возможно, там даже какого-то более-менее премиум качества. Насколько это возможно. Ну, не знаю. Не заходил, не смотрел. Может быть, хорошее место. Смотрите, идет стройка, мужики работают. Но если обратить внимание, вот сюда вот, то здесь будет стоять пиво. Пивасик, то бишь. То есть мужики усердно работают, но вечерком употребят, видимо. Или уже употребили. Вот я только что обратил внимание, здесь написано, что это Уолл-стрит. Честно говоря, Уолл-стрит я иначе представлял. Вот такая вот улица. А далее мы идем, там у нас парковка. Но здесь также будут приятные, ароматные мусорные баки. Ах, аж не знаю, аж родиной пахнет. Не знаю, у кого какая родина, но вот порой родиной пахнет.